Из мрака ты идешь к свету, от света ты спускаешься во мрак. Эти слова описывают не только догмы братства, но и историю серии. Мы видели подъем серии и ее падение во тьму, видели нарушение всех возможных стандартов и правил и последствия этого. И все это в одной игре. Assassin's Creed Unity. Первым из последних ассасинов, игре, начавшей спад серии, но по сути являющейся ее апофеозом. С вами Ницари, и сегодня я вам расскажу, как провалился Assassin's Creed Unity, почему он до сих пор является одной из лучших частей серии, и как игра опередила свое время почти на 10 лет. В марте 2014 года был анонсирован Assassin's Creed Unity. Первый полноценный спин-офф после завершения оригинальной трилогии, а также первая часть на совершенно новом движке. Он выходил на грани поколений и продвигался как первый настоящий Next Gen, как игра, которая изменит игровую индустрию, как абсолютно новый экспириенс во вселенной Assassin's Creed. Игра вышла в ноябре 2014 года, и несмотря на и вправду шикарную графику, отличный геймплей и достаточно необычный для серии сюжет, провалилась. Люди, не знающие этой истории, вероятно зададутся вопросом: как же так? Assassin's Creed Unity выглядела примерно так, а шла примерно так. Да, это кое-как 720p и 20, а то и 10, а то и 0 нестабильных FPS. И да, для современного игрока такое состояние игры на релизе — норма. Не то чтобы норма, ладно, но в целом люди побомбят и схавают. Но тогда это был прецедент. Не было ни относительно не очень хорошо идущего на релизе третьего Ведьмака, ни Arkham Knight с его 6 кадрами, ни уж тем более Киберпанка. А потому широкая общественность была не сильно в восторге, а добавила всей ситуации то, что в практически одно время с Unity вышел еще один ассасин — Rogue. И людям было во что поиграть. Да и сам 2014 не был прямо-таки бедным на игр годом. Так еще и юбики не спешили с починкой игры, а потому Unity был захейчен, забыт и практически отправлен на свалку истории. Но остается вопрос: а помимо откровенно ужасного релиза, заслужила ли такое игра? Давайте разбираться. Для этого видео я прошел Assassin's Creed Unity второй раз. Впервые я проходил его в далеком 2019 на PS4, и даже тогда, даже на том железе она шла в принципе уверенно. Сыграв в нее сейчас на ПК, я могу сказать одно: игра не просаживается и притом выглядит просто шикарно. Просто посмотрите на все эти текстуры, всю эту прорисовку, на общий внешний вид игры. А теперь поймите, что игра вышла в 2014 году, почти 10 лет назад. И ни один из последующих ассасинов так и не приблизился по общим ощущениям от графики к ней. Но и это еще не все. Дело в том, что события игры происходят во времена Французской революции, а потому повсюду в игре можно встретить просто громадные толпы людей. И это не просто подвижные картинки на заднем плане, это реальные NPC, двигающиеся, разговаривающие и даже взаимодействующие с игроком и реагирующие на его действия. Стоит ли говорить, что ни в одной игре больше вы не встретите такие толпы NPC? К слову, о сюжете. Да, безусловно, общая канва ассасинов про «убили родителей, брата, кума, свата или еще кого-то, вставьте нужное» тут остается. Но здесь игра нам предоставляет куда более глубокую историю. Не просто о мести и братстве ассасинов, а о взрослении человека, предательствах, потерях, сложных выборах и, что самое главное, последствиях собственных действий. Здесь игра рассказывает историю взаимодействия братства и ордена за пределами убить ассасинов, убить тамплиеров. Мы встречаемся с политическими интригами, историями, связывающими судьбы людей и сложными выборами персонажей. Более того, это единственный ассасин, не заканчивающийся просто убийством главного злодея и радугой с поняшками. И да, эта история все равно не претендует на Оскар или не должна быть поставлена в палату меры весов, но по правде, это, наверное, до Вальгаллы самый интересный, цельный, а самое главное лаконичный, да, Ubisoft, сюжет Assassin's Creed. Вдобавок ко всему, здесь была первая попытка отказаться или минимизировать присутствие современности в игре, и попытка неплохая. А что же тут по миссиям? Все крайне интересно. Здесь есть как стандартные сюжетные миссии Арно, так и неплохо вплетенные в основной сюжет миссии в других временах, показывающие как возможности нового движка, так и умения дизайнеров, и выдающие много эпика и невероятную атмосферу разных эпох. И все это в одной игре. Есть здесь и миссии в открытом мире, и вот они, на момент выхода, пожалуй, были лучшими.
Случайные события, да, их немного и они повторяются, но тем не менее. Расследования, получившие куда лучшее исполнение уже в Assassin's Creed Syndicate, и просто забавные миссии с историческими личностями и кооператив. Кстати, о нем. Изначально на выходе игра имела много признаков игры-сервиса. Тут и достаточно странное начало, намекающее нам на то, что игра должна стать хабом для всех частей Assassin's Creed. Тут и приложение-компаньон на телефоне, в котором надо было выполнять какие-то квесты. Да, как вы понимаете, они были пущены под нож в первую очередь. Здесь также появилась около РПГшная прокачка и донат. Да, донат, да, в синглплеере, вы ожидали от юбиков другого. Еще тут есть гринд. Но помимо всего этого, было много и отличного. Например, миссии в коопе по правде интересные. Прокачка, хоть и имеет свои недостатки, в целом не заставляет фармить просто для прохождения игры, так еще и дает поистине огромный выбор кастомизации геймплея для игрока. Вы можете как собраться в танка с тяжелым оружием, ваншотить врагов и впитывать в себя весь входящий урон, так и стать незаметным убийцей, способным скрываться буквально у всех на виду, так и собрать свою версию инспектора гаджета, способного передымить хоть 10 школьников. А сам геймплей просто шикарен. Лучший в серии и наиболее продвинутый паркур с множеством фишек, плавными и разнообразными анимациями, да и сам город в игре не препятствует паркуру. Весь Париж здесь огромная и невероятно красивая паркурная тропа с разнообразными способами ее пройти и какими-нибудь интересностями в буквально каждом уголке. В Unity мне было реально интересно просто бегать по городу и собирать сундуки да коллектиблсы только потому, что в игре приятный паркур. Боевка здесь тоже просто отличная. Да, она все еще относительно однокнопочная, как и в других ассасинах, но здесь нет переизбытка бесполезных, неюзабельных и попросту слабых наворотов и гаджетов, как в последующих частях, но при том боевка не унылая и не чрезмерно несправедливая, как в более ранних частях. Здесь также изменили и противников. Теперь враг запоминает Арно, а потому, чем чаще вы попадаетесь ему на глаза, тем скорее он будет поднимать тревогу. А сливаясь воедино, все эти преимущества создают, пожалуй, одну из лучших игр в открытом мире. Интересное передвижение и взаимодействие с противниками, множество разнообразных дополнительных миссий, да и основные сюжетные миссии не боятся использовать все преимущества открытого мира. Игра не загоняет игрока в узкое бутылочное горлышко, заставляя проходить миссию в открытом мире ровно по определенной тропе и дороге, и не дай бог ты свернешь не туда, как это зачастую делают GTA или RDR, и не создает полностью срежиссированные миссии без возможности отойти от сценария, как это было в более ранних частях Assassin's Creed. Здесь даже починили миссии со слежкой, они больше не душные. Теперь, если вы теряете цель из виду, десинхронизация не происходит, а вам нужно просто снова установить зрительный контакт. В целом, игра дает пусть и не полный простор действий, но позволяет игроку пройти большинство миссий как минимум парой, а то и 5 и более способами, притом походя. Можно найти помощь для побега или подготовиться к миссиям и упростить себе ее прохождение. Достигается это очень простым ходом. Выносом всех возможных условий для прохождения миссии в задание для стопроцентной синхронизации. Таким образом, вы можете убить важного врага хоть втихую затаившись в толпе, хоть из специально подготовленного укрытия, хоть из пистолета, хоть просто устроить замес и в честном бою, одолев всю стражу, добраться-таки до своей цели. Игра вас не ограничивает и даже наоборот подталкивает к разнообразному прохождению миссий. И что же мы имеем в итоге? Assassin's Creed Unity до сих пор один из лучших, а главное, очень нестандартных ассасинов. Разнообразный, с интересным геймплеем и необычным сюжетом, с просто восхитительной графикой и поистине невероятными толпами людей. Да, игра безусловно не без минусов, но помните, о чем я говорил? Игра обогнала свое время. Примерно на 10 лет. Теперь донат в синглплеере не воспринимается настолько в штыки, как и RPG-прокачка в приключенческих играх. Да и игры сейчас куда чаще выходят недоделанными, и это для многих уже стало нормой. А с нынешними мощностями железа мне даже сложно представить, чем бы мог стать Assassin's Creed Unity сейчас.